Вы слушаете канал jash.club. Фильм. Обзор фильма «Стук в хижине», 2023. Режиссер М. Найт Шьямалан, сценаристы М. Найт Шьямалан, Стив Десмонд, Майкл Шерман в главных ролях, Дэйв Батиста, Джонатан Грофф, Бен Элдридж, Кристен Цуй, Руперт Гринт, Ники Амука Бёрд, Эбби Куин. У М. Найта Шьямалана в прошлом было много фильмов с неоднозначными отзывами. Сценарист-режиссер проявил склонность к комичным сюжетным линиям и немного натянутым диалогам. Для одних это показалось слишком экстремальным, слишком глупым и слишком безумным, но для других это иногда представляется причудливым погружением в человеческую психику. Однако в безумии Шьямалана и есть искусство. Фильм «Стук в хижине», в котором снялись завсегдатай Марвел Дэйв Батиста и суперзвезда Бродвея Джонатан Грофф, является качественным триллером, приправленным запутанными политическими посланиями. Эрик, Эндрю и их дочь Вен отправились на отдых в изолированную хижину. В начале фильма показана лесная поляна, на которой маленькая девочка Вен, Кристен Цуй, ловит кузнечиков возле изолированной хижины, арендованной ее семьей в лесу. В процессе этого увлекательного занятия к девочке подходит необычайно высокий и пугающий мужчина по имени Леонард, Дэйв Батиста. Он мягким голосом сообщает Вен, что хочет стать ее приятелем. После этого на горизонте появляются еще трое незнакомцев с необычным оружием. Почуяв исходящую от случайных гостей опасность, Вен и ее родители решают спрятаться в хижине, но в конечном итоге туда врывается Леонард и его сообщники. Как только нападающим удается усмирить и связать родителей девочки, главарь делает им внезапное предложение: нужно сделать выбор и принести в жертву одного из членов семьи, или наступит апокалипсис для всего человечества. Несмотря на некоторые банальные диалоги, нет сомнений в том, что Шьямалан – мастер удерживать напряжение. Он опытный режиссер, хорошо знающий свои сильные и слабые стороны, и это очевидно, режиссура надежна, а запланированные в фильме акты жестокости хаотичны и захватывающие одновременно. Более того, со времен мгновенно ставшего классикой «Шестого чувства», сценарист-режиссер является голливудским королем сюжетных поворотов. Даже когда кажется, что все уже понятно в сюжете его фильма, всегда есть что-то, скрывающееся за углом. Фильм «Стук в хижине» более скромен, чем большинство фильмов в фильмографии режиссера, но Шьямалан сохраняет уровень таинственности, благодаря чему его после. Продолжение читайте на сайте jash.club.